боже, камин в квартире, как это возможно? Друзья, если это последний мансардный этаж в малоэтажном доме и этот камин предусмотрел сам застройщик, то, конечно, возможно. И заказчики не упустили эту возможность и сделали здесь офигенский камин. Под него была сделана ниша из огнестойкого гипсокартона, полностью отделана, отшпаклевана и сделана декоративная штукатурка. Над камином сделана ниша под телевизор, далее под колонку и вытяжка. А здесь в нише идеально влезла встроенная мебель кухни. И, внимание, офигенское решение. Здесь не стали делать никакую нишу, а поставили огромный скрытый люк под покраску, за которым спрятались классные полочки, гладильная доска и сушилка для белья. Кстати, из-за того, что в квартире камин, вот это место отделали керамогранитом, а не кварцвинилом. И наверху сделали потолок из гипсокартона, а не натяжной.